Так, в общем, нам на ремонт принесли материнскую плату. Здесь у нас вот повреждения. По-хорошему надо поставить дорожки. Вот так это выглядит у нас под микроскопом. Вот у нас видимое повреждение. Здесь непонятно. Здесь вот тоже повреждение. То есть нужно вначале снять верхний слой, посмотреть, как они идут, и после этого уже восстанавливать. Сейчас примерно покажу, как это будет выглядеть. Так, в общем, вот снимаем верхний слой. Дорожки у нас, получается, значит, идут в углубление. Изначально это было непонятно, теперь стало ясно. То есть верхний слой у нас еще защищает, грубо говоря, от таких возможных повреждений. Ну да, так оно и есть. Изначально было не совсем понятно, теперь стало понятно. Так. Да, вот они. Видно, что у нас идет именно в углубление. Именно в углубление нужно обрабатывать. Специально как раз сделали производители, чтобы было понадежнее. Так, ну в целом задача ясна. Значит, здесь вот еще непонятно, надо восстанавливать, не надо. Ну, наверное, тоже на всякий случай сделаем. Снимаем, в общем, верхний слой. Так, здесь, наверное, все-таки подумаем. Так, вот здесь непонятно, два слоя что ли задето. Сейчас посмотрим. Очень точно у нас в обрыве одна дорога. Здесь тоже она повреждена. Непонятно. Серьезно. И вот эти две под подозрением.
есть нам очень важно, чтобы дорожки между собой не соприкасались. Потому что идут они параллельно, то есть независимо друг от друга. Ну да, уже виден фронт работы. Нам нужно установить все вот эти элементы. Здесь как будто все хорошо. Тоже можно на всякий случай продублировать. Подумаем. Так, здесь вот. Здесь не заметно. Здесь тоже можно. Так, здесь просто снять вверх, сама дорожка целая. Здесь тоже вроде особо ничего не нужно. Надо так. Вот эту еще, да? На всякий случай можно попробовать. Да, чуть-чуть она повреждена. В общем, вот весь фронт нашей работы надо установить. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 дорожек на всякий случай. Так, как мы это будем делать? Вначале очистим. Дальше нам нужна будет поверхность поста. Так вот мы ее нанесем. Паяльник. Вот так вот замечательно все улица. Так, ну, все излишки убираем. Все излишечки убираем с помощью ватной палочки. Так, и вот особое внимание нужно будет вот здесь вот, чтобы у нас дорожки между собой не соединились. Хватит вполне. Дорожка пошла. Соединили. Следующее.
соединили. Так, немножко флюса вниз. Надо добавить. Тоже установили. Чуть-чуть надо добавить пасту. Да. Ну да. Так. Нарезаем. Хорошо. Так, вот эти мы хорошо спаяли. Отрезаем лишнее и вот здесь. Так, тоже наносим флюс. Так, здесь интересное место. Видно, да? Хорошо. Вот так вот. Здесь у нас она идет зигзагом. Так вот, да? Сейчас попробую восстановить. Чтобы было так же, как производитель задумано. Посмотрим, получится, не получится. Конечно, у нас вот так вот изгибается она. Вот здесь надо понять. Дальше у нас вот сюда.
зафиксированы. Нет, не зафиксированы. Так, получше, значит, попробуем припаять. Здесь, здесь. У нас в итоге все отвалилось. Отвалилось. Еще раз пробуем. Так, будем придерживать пинцетом. Вот самое важное вот здесь, внизу. Все, так, эту часть мы тоже восстановили. И последняя, вот эта дорожка у нас. Убираем и просто чистим обычной зубной щеткой вместе с флюксов. Вот такая красота у нас получилась. Все дорожки у нас восстановлены. Все как и должно быть. Так, единственное, закроем мы это еще маской, чтобы заизолировать и обезопасить. Прозрачная маска. Убираем все. Так, на всякий случай может позвонить. Давайте пока эту маску прикроем. У нас под ультрафиолетом немножко подсохнет. Буквально несколько секунд и проверяем, да? Все у нас высохло. Так, и прозвоним. Точно говоря, у нас не соприкасается между собой. Так, возьмем нижнюю вот эту. Сама она прозвонится между собой. Отлично. Закрываем. Закрываем. Все, у нас это место теперь будет защищено масочкой сверху. Вот это тоже немножко. Так, вот как это у нас выглядит. Вот так вот это место у нас выглядит. Включаем свет, нет, ультрафиолетом, фонариком. Все это должно быть достаточно. Проверяем. Счищаем остатки. Вот, собственно говоря, и все. Все дорожки мы восстановили. Вот у нас полностью рабочая. И
Вот так вот у нас это выглядит. Все, работа завершена. Все окей. Спасибо за просмотр. Пока-пока.